Лоси относятся к отряду парнокопытных подотряду жвачный, как и рассмотренный нами в предыдущей статье буйвол, но к семейству оленевые подсемейству лоси, в котором один только род и в этом роду один вид – лось. Это самый крупный из современных оленей. Самцы возрастом от 3 лет имеют длину тела до 3 метров, высоту холки до 235 сантиметров, а массу от 560 до 620 килограмм. Масса тут, конечно, в 2 раза меньше, чем у буйволов, но только потому, что лоси выглядят более грациозно, типа жираф, о которых мы будем говорить позднее. По внешнему виду лось весьма отличается от других видов оленей. Его ни с кем спутать невозможно. Он очень высоконогий, с мощной грудной клеткой, относительно коротким туловищем, тяжелой горбоносой вытянутой мордой и головой. Верхняя губа у всех лосей несколько вздутая, сильно нависающая над нижней. У лосей очень большие, подвижные и широкие уши. В отличие от других оленей, у лоси под горлом наблюдается свешивающийся вниз мягкий кожистый нарост. Его зоологи называют серьгой, который бывает в длину до 40 сантиметров. Рога лося не такие по внешнему виду, как у других оленей. Они состоят из короткого ствола и довольно широкой, несколько уплощенной или вогнутой лопатки. А уже от лопатки мы видим вперед, наружу и назад отходящие отростки, которые более или менее равномерно обрамляют лопату рогов. Такие рога до сих пор висят в доме у моих родителей. Я видел их с детства, точнее не скажу с какого возраста. На одном роге бывает от 10 до 18 отростков разной длины. Впрочем, у разных особей вид рогов может сильно отличаться. У кого-то из лосей лопата огромная, а отростки небольшие, и их немного, а у других может быть наоборот. Окраска шерсти у лося буровато-черная. Ноги до середины голени и от предплечья вниз светло-серые, почти белые. Ареал обитания лося – это все леса Евразии и Северной Америки, севернее 50-й параллели, но не севернее 70-й. В середине XIX века произошло резкое сокращение площади распространения лосей в природе, но благодаря принятым мерам СССР в 40-е и 50-е годы XX века популяция лосей удалось значительно восстановить, и теперь их можно встретить даже на Карпатах и рядом с Кавказом. Сейчас до 85 численности популяции лосей расположены в 2 странах – Россия и Канада. В Европе лосей можно встретить до сих пор только в Польше, Чехии, Словакии, Румынии, а также в Финляндии и в Скандинавии. В северных штатах, США, Монтане, Вашингтоне или Северной Дакоте и Миннесоте лосей тоже до сих пор немало. В целом же лоси сейчас имеют 6-7 подвидов, из которых 5 населяют Россию и 2 Канаду и Аляску. Подвиды отличаются размерами, величиной, формой рогов, а также особенностями поведения. Но не зоолог разницы почти не увидит. Это утверждение касается не только лосей. Вопреки распространенному мнению, лоси населяют не только леса. Они могут совершенно свободно и комфортно чувствовать себя и в зарослях ивняка по берегам степных рек и озер, и в лесотундре, где предпочитают места рядом с березняками и осинниками. Но это не все. Как в степи, так и в тундре лоси летом встречаются за сотни километров от лесных массивов, а в горных лесах придерживаются широких долин, плато и склонов, но предпочитают избегать слишком пересеченного рельефа. Они же все-таки не горные козы, о которых будем говорить много позднее. Иван-чай, кипрей, на зиму заготавливаете как? В черном, так и в зеленом виде. Я вот последние года 4 готовлю себе его листья. К чему я об этом, если речь идет о лосях? Это любимое лакомство лосей.
Дело в том, что летом лоси предпочитают гари и лесосеки, где много порослей молодых деревьев. Особенно их много через год и два после пожаров. Слышали, что в Якутии недавно снова был большой пожар? В таких местах буйно разрастается высокотравье, в том числе и русские чайки-преи. Зимой для лосей совсем иная ситуация. Им необходимы смешанные и хвойные леса с густым подлеском или хорошим подростом молодняка, особенно осины. Она мягкая и сочная, березы или рябины. Избегают лоси однообразных высокоствольных массивов лесов любых типов. Там просто до ближайших веток даже им не достать. Зима – трудный период жизни лосей. Это только обывателям кажется, что у них такие длинные ноги и что лоси могут спокойно передвигаться даже по слишком заснеженной местности. Не так все просто. Лось стремится ходить пробитым тропам, кормиться около проторенных им дорог. Почему? Волки – это извечный враг лосей, опасней которого нет. Лоси, выскакивая на проторенную тропу, в случае опасности имеют больше шансов спастись от стаи волков, чем в рыхлом снегу. От стаи волков в глубоком и рыхлом снегу придет смерть даже старому и многоопытному лосю-самцу, меньше способности к сопротивлению. Поэтому во многих местах Сибири или в дебрях Северной Канады в марте, когда толщина снежного покрова более метра, лоси редко проходят за сутки более 700-900 метров. Впрочем, иногда в зимний период лоси находят участки леса с большим кормовым запасом, и тогда на таких участках скапливается целое стадо, иногда и до 100 особей. Такие стада лосей русские охотники называют стойбищем лосей, а североканадские трапперы – двором лосей. Учеными-зоологами еще в конце 50-х годов было зафиксировано на фотопленку случай. Я читал о нем в журнале «Юный натуралист» в конце 80-х годов, когда в Печеро-Илычском заповеднике, это рядом с городом Ухта, в республике Коми, численность лосей достигла чуть менее 1000 животных разных полов и возрастов на 1000 га. Это просто немыслимое стадо, поскольку в обычных условиях жизни лоси предпочитают одиночество или живут небольшими семьями, родителей и 1-2 малыша. У лосей нет, как у буйволов, ярко выраженного вожака, но именно вокруг самого крупного и сильного самца иногда, но далеко не всегда зимой и только зимой, образуется небольшое стадо, состоящее из нескольких самок и 2-3 совсем молодых самцов, которым от роду от 1,5 до 3 лет. Но такие стада распадаются уже в конце апреля, когда корма становится достаточно для всех и опасностей куда как меньше. Летом же лоси ведут довольно подвижный образ жизни и часто передвигаются на 5-7 километров за сутки. Не смейте, сравнивая их с росомахами. Для представителей крупных парнокопытных это большие расстояния, и сравнивать их с хищником никак нельзя, это параллельные миры. Чем же питаются лоси? Листья кустарников и молодых деревьев – и это основная пища в теплое время года. Захватив ветку своими длинными и толстыми губами, лоси сдирают с нее все листья. Более всего лоси предпочитают листву таких деревьев, как осины, рябины, ивы – это наиболее мягкие и сочные породы, березы, клены, ясени. Осенью эти животные с удовольствием кормятся и только что опавшими листьями. Но, находясь рядом с водоемами, лоси обожают такие водные растения, как кувшинки, хвощи, кубушки, калужницы. И им это не составляет труда, ведь они могут погружаться под воду из-за своего роста до 2 метров глубиной. Но болото лоси терпеть не могут. Они их боятся не меньше людей.
А то я слышала рассказ от одного моего знакомого, который якобы был на охоте на болотах и якобы видел лося. Можешь врать и далее, но не мне. За сутки взрослый лось съедает до 35 килограмм растительного корма. Это в теплое время года. Зимой меньше раза в 2. Всего за год в среднем один взрослый лось-самец возрастом от 4 лет потребляет в пищу от 6 до 7 тонн растений, из которых около 4 тонн составляют побеги и листья лиственных и хвойных деревьев. В хвое много минералов и витаминов, около 2 тонн листья кустарников и молодых деревьев и чуть менее 1 тонны коры, травы и совсем маленьких кустарников. В период гона возле самца очень редко бывает более одной самки, поэтому, в отличие от многих других оленей, самец лося не собирает гаремы в естественной среде обитания. Кого нашел, и той рад. Но совсем иное дело на лосефермах. Там у самца, как правило, от 5 до 9 лосей, и самец в сезон вынужден оплодотворять их всех. Но это не естественные условия среды. Впрочем, если зоологи наблюдают период гона в тех условиях, где лосей немало, то видят такую картинку. В конце августа или в сентябре, по-разному везде, чаще всего на рассвете или ближе к позднему вечеру, самцы начинают стонать. Так охотники зовут их глухое мычание, призыв самки. Самцы очень возбуждены в это время, волки к ним даже не приближаются, могут же всю стаю затоптать. А они ломают рогами ветки, верхушки небольших деревьев, выбивают копытами ямы, отыскивают самок, ходят за ними, а отбивают молодых самцов. Это время, когда самцы не боятся вообще никого. Они словно наркоманы, думая, что и тигра могут прибить в это время. Хотя и амурские тигры в период гона побаиваются лосей-самцов. Завершается период гона у лосей к ноябрю, они снова становятся очень осторожными и боязливыми. Самки принимают участие в размножении на 2-ю или 3-ю осень жизни, но самцы, как и большая часть оленей, только на 3-й год жизни готовы к спариванию. Беременность у лосей длится от 220 до 245 суток. Отел происходит в апреле и в начале мая. Лосиха приносит одного, очень редко 2 лосят. При этом даже если рождается 2 лосят, в 90% случаев второй погибает в первые несколько месяцев жизни. Причина? Нет, не только от хищников. Второй изначально куда слабее. Он может выжить только на человеческих лосефермах. Лосята рождаются светло-рыжими, без пятен, однотонно окрашенными, очень неподготовленные к жизни, в отличие от других видов оленей. Это не вызывает удивления, поскольку сами лоси, как вид животного, это домашний зверь людей, который должен жить только рядом с людьми и под их опекой. Впервые он был одомашнен еще более 90 тысяч лет назад. Никакого ГМО тут не потребовалось. Работали люди тех лет. Имелось место только для информационного воздействия. Сейчас мы зовем это магией. Потом он был несколько раз одичавшим и снова одомашнен. Это отдельная история и не для данной чисто зоологической статьи. И я об этом мельком уже писал в статье «Мамонты и лоси – домашние животные русских», на которую никто не обратил внимания, что нормально. Только в конце 1-го месяца жизни лосята начинают ползать на коленях. Молочное кормление продолжается до 4 месяцев, но самки часто кормят своих малышей более 6 месяцев. Молоко лося в мае-июне, если искусственно на лосефермах продлевать грудной период, имеет жирность от 8 до 13%, то есть оно в 3-4 раза жирнее коровьего, турьего и в 5 раз больше содержит белков, до 16%. Лоси живут до 20 лет и в естественных условиях, но на лосефермах и более 40 лет могут
приучаются лоси крайне легко. Генетику многих тысяч лет ликвидировать нельзя. При первой же кормежке молоком от человека лосенок навсегда к нему привязывается и становится абсолютно ручным на всю жизнь. Более того, бывали случаи, когда таких лосят уже в зрелом возрасте от 3 лет выпускали в природу, и этот зверь не видел взрастившего его человека несколько лет, но, увидев однажды, сразу же понимал, кто пред ним. Лоси хороши не только молоком. В седле они могут нести от 80 до 120 кг веса почти без усилий и на большие расстояния, и по пересеченной местности. Лошадь на такое не способна. Они куда более выносливее, чем лошади.